Всем привет, с вами Сэн, и сегодня мы записываем видео четвертый круг, сотый бой башни Старшего Ветра смертельно. Будем проходить за наш старый добрый отряд. Опять же я повторяю, да, показываю снаряжение. Сегодня прям быстро я запишу это видео, потому что я достаточно устал, сегодня, капец. Я это видео записываю после того, когда открыл наборы с Терминатором Защитником, как мне не повезло и как бы я морально устал от того, что ни хрена мне Терминатор не выпал. Обидно, печально. Поэтому сейчас мы за это боссов покараем, да. Хоть они ни в чем не виноваты, но получим дополнительную алмазку. Дай бог, чтобы она была на слияние, потому что здесь рандом. Это не фаталка, это не 200-й бой, где шанс на конкретных персонажей. Здесь рандомно. Надеюсь, что все рандомно, ничего не подсужено уже заранее. Хотя от разработчиков хрен знает, что можно ожидать. Вот, видел я сегодня комментарий от одного человека, уже ник я не помню. Расписал мне полностью, какое снаряжение лучше всего ставить для прохождения 200-го боя. В итоге, что могу сказать? В итоге я видел твой комментарий, прочитал, понял примерно смысл, суть, чего ты хотел до меня донести. И могу сказать то, что, я воспользуюсь, возможно, твоим предложением, возможно, нет. Прислушаюсь, то есть. Но это будет чуть-чуть попозже, потом. Не сейчас. Сейчас я пока пройду так, как есть, своим отрядом любимым. Люкан, давай пробей. Эх, не пробил. Не пробил. Позориться, надеюсь, не будем сейчас. С первой попытки пройдем, конечно. Так. Так, ураган, слава богу, не нанес. Опять же, до поры до времени. Так, оп. Давай, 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 Люкаш, гаси его. Гаси его! На, не загасил. Слабо. Люкан слабо. Криты тебе пообрубили. Криты ему обрубили и все. Тупо вот эта тут песчаная буря. Песок, глазам не кинули. Что могу сказать? Мы с первой попытки не проходим. Позоримся, получается. Сейчас давайте за 10 секунд максимальный урон выкрутим. Это с первой попытки, ребят, проходится в моем случае. Давайте пройдем с первой попытки. Давайте пройдем. Все, ребят, все. Серьезно. Все. С первой попытки проходим, все. Я понимаю, что я сейчас какую-то херню сделал. Давайте все-таки устоим статус. Я свой статус, заберу. С первой попытки пройду сейчас и все. Главное сейчас не лохануться и не пройти, опять же, с 2 попыток. Или, наоборот, сделать еще хуже и потратить 3 попытки. В общем. Так. Сейчас по бырику. Так, давай, уходи. Так, неприятно. Так, 30... Ой. Минута 30. То есть. Да, у нас. Делаем второй. У нас получается самый толстый по ХП это этот. Ночной волк. Бесплатный. Обратно вернулся мне второй. Хорошо. Делаем сразу второй, пока он в оглушении. Так, минута. Да, это мы проходим. Я раз, ребята, сказал то, что это возможно с первой попытки пройти, значит я пройду, ребят.
Значит, я пройду, значит, я сделаю, значит, я покажу вам мастер-класс. Да. Конечно. Делаем второй пока в оглушении. И убиваем его. Все. Криты прям хорошие. Просто мне как-то не повезло с первой попытки. Вот даже на лям суммарно, да? Лям с чем-то даже. Просто мне как-то с первой попытки не повезло, потому что я морально устал, заговорился, отвлекался и так далее. Ну ладно, опустим это. Давайте получим свою алмазочку и все. Ах, ночной волк, блин. Самый этот гребаный, вонючий, блин. Отвлекнули, ребят. Ну, короче, вот этот ну, вонючий, блин, ночной волк, вообще капец. Ну ладно, с вами я был Севен. Всем удачи и пока-пока.